И вот суббота, приехал долгожданный каминчик. Сейчас будем распаковывать. Распаковываем. Посмотрим. Каминчик должен быть меньше коробки. И он должен поместиться у меня вот туда. Так. Это еще раз. Вот. Отлично. Теперь это понятно. Якобы инструкция, да, руководство по использованию. Отложим. Это транспортировочные фигни такие. Вообще на камин похоже, да? Можно так сделать себе печечку. Посмотрим. Ну и достаем. Опа. Каминчик. Холодный. Как не знаю что. Достаем. И попробуем сейчас его. И вот сюда мы его поставили. Но пока что его включать нельзя. По той простой причине, что он только что с холода приехал. И пока мы часик-полтора подождем. И только потом включим. Вот каминчик. Светит и греет. Это еще только на первой клавише. Уже тепло в комнате. Поскольку я окна не заделываю, поэтому у меня, конечно, прохладно. Ну, как прохладно, не 5 градусов тепла, конечно, 19. Но это когда на улице минус 7, а когда 27. Ну, в общем, камин нас спасет. Так что вот приехал каминчик, чему я очень рада. Я еще подумаю, как сзади сделать стенку, чем ее оклеить, чтобы это было красиво. Ну и какое украшение туда положить вокруг. Потому что можно еловые лапки положить с боков. Так, в общем, чтобы было красиво. Вот камин в работе. В действии. Просили показать. Вот здесь вот у него кнопочки. Можно нажать. И начался обогрев помещения. Можно нажать еще одну кнопочку. Вот теперь их горит 3. И очень жар идет со всех сторон. Очень даже хорошо. Или я, как думаю, можно нажать только одну сильную. Нет, нельзя на одну нажать, только эту. Поэтому выключаются сразу обе. В общем, вот так.